100 лет исполняется геноциду осетинского народа, который начался с 1920 года со стороны Грузии. Президент Южной Осетии Анатолий Бибилов подписал указ об учреждении Дня памяти жертв геноцида 20 июня. Это дата расстрела 13 юго-осетинских коммунаров грузинскими меньшевиками. В течение всего года проходят мероприятия, приуроченные к этой скорбной дате. Вопрос исторической справедливости сейчас, говорят в МИДе Южной Осетии, признание геноцида осетин международным сообществом и самой Грузией. Цхинвал требует осудить и призвать к международно-правовой ответственности сегодняшнее правительство Грузии как правопреемника. Сегодня в Южной Осетии прошли траурные мероприятия, приспущены государственные флаги, в церквях звонят колокола в память о погибших. Состоялась и общая минута молчания. Подробнее в материале наших юго-осетинских коллег. Сегодня вся Южная Осетия вспоминает жертв геноцида осетинского народа начала 20 века. Ровно 100 лет назад, 20 июня, грузинские нелюди прошлись огнем и мечом по всей Южной Осетии. Невинным жертвам не было конца. Среди них 13 коммунаров, к месту захоронения которых сегодня собираются жители Республики Южная Осетия. Вот-вот начнется возложение цветов к памятнику 13 коммунаров. Сегодня почтить память жертв геноцида на городское кладбище поднялись жители Республики Южная Осетия. Люди несли цветы к могилам 13 коммунаров, а в их лице всем, кого не стало 100 лет назад. Грузинские каратели не щадили детей, стариков, женщин. Мы никогда не должны забывать те события, которые произошли с нашим народом. В Республике Южная Осетия приспущен государственный флаг. Глава государства обратился к народу страны по случаю столетия со дня геноцида осетин со стороны Грузии. Сегодня в Осетии годовщина скорбной памяти. Памяти одной из самых трагических страниц истории – геноцида, совершенного Грузией в 1920 году. Жертвами геноцида тогда стали десятки тысяч человек – дети, женщины, старики. Южная Осетия потеряла треть осетинского населения. По всей республике прошла минута молчания в 12:00 дня. Минутой молчания почтили память невинных жертв и в Йогу. Студенты, сдающие выпускные квалифицированные экзамены с профессорско-преподавательским составом экзаменаторов, подключились к акции, прервав на минуту экзаменационный процесс в аудитории. В Юго-Осетинском государственном университете сегодня, 20 июня 2020 года, к столетию геноцида осетинского народа по инициативе ректора Вадима Тедеева запущена музыкальная композиция 1920. Мелодия передает всю боль и страдания осетинского народа, которая завершается жизнеутверждающими нотами «Жизнь продолжается». Композиция была создана творческой группой молодых, креативных, талантливых патриотов Осетии во главе со Скифом Базаевым. Видеоряд композиции создан Йогу ТВ. В нем использованы кадры Йогу ТВ, а также картины известных осетинских художников Лаврентия Гасоева, Георгия Габараева, Тамерлана Схавребова, Рудольфа Бигулаева. В течение дня в республике прошло множество мероприятий. Пройдут еще столетия, Осетия будет процветать и развиваться, но боль потерь невинно убиенных не забудется никогда. Йогу ТВ специально для программы «Новости Осетии».